Доброе утро, дорогие друзья, с вами снова я, Захарыч Блаженный. Простите меня за вчерашнее поведение, на самом деле, сейчас я понимаю, что это было что-то прямо вроде атаки какой-то на меня. Я уж не знаю, что и подозревать, потому что бац, как по часам все нормализовалось, и я спокоен, и мне плевать на все, а это... Ну да ладно, буду сдерживаться и дальше. Интересная новость, друзья, вот я увидел открытое письмо подполковника КГБ СССР Малашенко к Путину. И в нем подполковник Малашенко рассказывает о том, что Россия в беде и так далее, и что вот такой диктатуры еще никогда не было. Даже при товарище Сталине на улицах не избивали. Ну да, при товарище Сталине увозили в ранках. Вот, и расстреливали прямо на улицах. Ну да ладно, неважно. И подполковник Малашенко, на самом деле человек честный, вежливо объясняет нацлидеру, что теперь полицейским фактически дан карт-бланш на любое насилие. И уже какой-то офицер полиции ударил человека кулаком, и человек от удара по голове умер. Вот, и что теперь из стражей порядка они превратились в каких-то карателей, и уже не знаешь, как к ним обращаться в повседневной жизни. А я отвечу подполковнику Малашенко, они и есть такие, пока они поддерживают режим. Я уже говорил про слово и дело, дорогие друзья, и более того, это демонстрировал на практике выкапыванием котлована для многодетной семьи погорельцев. Я, мой подписчик Кирилл и еще несколько человек дружно и по-честному копали и выкопали. И вот прошу вас поддерживать эту семью, а в еще большей поддержке, друзья, нуждаются работники мелькомбината в Сокольниках. Это хлебкомбинат. Они объявили голодовку. Несколько десятков человек объявили голодовку. И мелькомбинат в Сокольниках это старейший комбинат хлебный в Москве. И они, прошу прощения, они одни из немногих, кто еще делают такой старомодный ГОСТовский хороший хлеб. Делали, скажу я вам, в прошедшем времени. Вот, и вот такие вот дела. Встречался я тут давеча на митинге с Михаилом Анатольевичем Шендаковым, человек заслуженный, смелый, порядочный, прямой. Вот, и он сказал эти слова, что теперь пойдут стачки, нужны стачки. И стачки не какие-то организуемые каким-то таинственным мозговым центром, который прячется где-то в лесу и торопливо тайнописью раздают указания, нифига подобного. Люди сами стихийно будут бастовать все больше и больше. А Центр онкологии имени Блохина, где более 20 врачей действительно написали заявление об уходе и сейчас вот уйдут. Что же происходит? Вот подполковник КГБ СССР Мельниченко написал Путину, что вот все разваливается, дезавуируется. Что же делать? Так поймите, подполковник КГБ, не защитившего нас до конца, поймите, может быть, так и было задумано, полковник? Но хочу вам сказать, дорогие друзья, да, вот мой папа покойный, подполковник советской армии, военный врач, командовал военным госпиталем даже одно время. И вот я его раньше, когда был моложе, любил прихвастнуть, прибавлял ему звездочку, говорил подполковник. Говорил полковник, извините. Вот подполковник Мельниченко, честный, я подполковник. А подполковник Путин, молчу, потому что он подполковник, а никакой не полковник. Это первое. Второе, вот даже если сравнить подполковника Мельниченко, который был оперативным работником, старшим оперативником и так далее, и рос по карьерной лестнице в КГБ по-честному и быстро, то подполковник В.В. Путин, там были такие, насколько я понимаю, культурные дела в культурном центре. В курилку побольше жучков напихать, осведомительскую работу наладить и все, чтобы шло как положено, дорогие друзья. Вот. Теперь, внимание, вопрос. Как вы думаете,
Хотят ли они улучшения ситуации или им просто пофигу? Смотрите, дело тут в том, что улучшение ситуации при действующем олигархически воровском вот таком чудовищном режиме, оккупационном, де-факто оккупационном, он невозможен. Они могут попытаться дать какие-то послабления, где-то там по холке потрепать, и все. Они будут продолжать высасывать больше и больше и больше, дорогие друзья. Они не остановятся уже, они уже просто не могут остановиться, ибо вся структура этого сообщества устроена таким образом. Поэтому на это не надейтесь, друзья. Что я хочу сказать рабочим мелькомбината «Сокольники» в Москве. Пожалуйста, люди, не голодайте, берегите свое здоровье. Потому что голодовка сейчас лишается смысла. Она только приводит к ухудшению вашего здоровья. Берегите ваше здоровье, друзья. Им на него плевать, а вам нет и мне нет. Вот как майор Скубак голодал у администрации президента. А в итоге свернул голодовку, да, майор осунулся, потерял там килограмм 10, а этим как было плевать, так и было плевать. Или ваша голодовка должна привести к летальному исходу как минимум одного из вас. Тогда, может быть, власти зашевелятся. И то, судя по их поведению, это маловероятно. Смотрите, если сделать безумное предположение, что Россия и США и еще парочкой стран управляет одна спаянная группировка, вот так вот получилось, удалось им захватить власть. В США не полностью, конечно, а в России прям за горло взяли. Тогда давайте вспомним, что Соединенные Штаты Америки в прошлом году вышли из Комитета ООН по правам человека, который был ими же и учрежден. О чем это говорит? Вкупе с поведением Мылыцы и вкупе с заявленными Чубайсом планами о финансовом фашизме, об открытом. Но это говорит только об одном: они готовы к смертям, они готовы идти по трупам. Наверняка большинство росгвардейцев на это не готовы и не будут стрелять в толпу, кроме особо отобранных извергов-провокаторов, которые заморались кровью в локальных войнах и в прочих мерзостях. Вот. Их хватит на одну хорошую провокацию. Вот. И вы знаете, хочу сказать, что товарищ Шендаков прав. Нам нужны стачки, забастовки, все в законном русле, все что угодно, друзья, и как можно больше. И ковер под их ногами, пропитанный кровью, уже заполыхает, он уже начал полыхать. Теперь он должен разъехаться, и они ухнут туда, откуда возврата нет. Ни в коем случае, друзья, не голодайте. Берегите ваше здоровечко. Ну, если вы не готовы действительно умереть от голода. Вот, лучше не голодайте. Стачки можно делать разными методами. Можно исторические книги почитать, можно фантазию врубить. Вот. Одно хочу сказать, что реально, как бы ни казалось сейчас, дни этой власти сочтены. Слишком много людей их уже откровенно ненавидят. И я призываю вас всех, дорогие друзья, главное, говорите, говорите, говорите и говорите. Со всеми, с теми, кто еще не до конца понимает who is Mr. Pooh, не понимает, что такое ядросня, не понимает, как близко реально уничтожение России и ее смерть, и смерть всех нас. Смерть, паническое бегство, прозябание рабами и мигрантами в каких-нибудь задницах. Понимаете, насколько все это близко? Говорите с людьми. Ладно, дорогие друзья, я прошу вас у всех прощения за вот вчерашнее такое мое поведение. Плевал я на всех, пусть все будет хорошо и быть добру. Всех прощаю, со всеми готов к миру. Все, я на самом деле знаю одно. Я человек добрый, и добрым я до смерти и останусь. А смерть, ну, я хочу вначале увидеть уход кое-кого другого, очень знаковый для меня, и я доживу до этого момента, и я приму участие в его похоронах. Непременно. Доброго вам всем дня, дорогие друзья. Спасибо тем, кто поддерживает меня и мою деятельность. Жму руки. До свидания.